Биотопливо, оно же на основе спирта, но если у вас вечеринка затянулась, а все магазины закрыты, я не рекомендую использовать, потому что денатурированный. Это шутка, которая постоянно в нашей индустрии, так скажем, витает в воздухе, но, к сожалению, пить эту штуку нельзя. Бывают ситуации, когда то, что называется, и хочется, и колется. Хочется реальный, настоящий огонь в доме или в квартире, но технически поставить настоящую печку или камин не представляется возможным по разным обстоятельствам. Невозможно вывести трубу для дымохода, получается слишком дорого по бюджету. Кроме того, это может быть небезопасно, ну а в квартирах так это вообще практически нигде невозможно. Это должна быть какая-то супер фешенебельная квартира, чтобы туда можно было поставить настоящий камин или печь. Это печь.ру, меня зовут Владимир, и сегодня я вам расскажу о максимально реалистичной альтернативе настоящего дровяного камина, о том, что такое биокамин. Погнали! Что вообще такое биокамин? Биокамин – это, как правило, емкость, в которую заливается и горит настоящим живым огнем биотопливо. Биотопливо – это, грубо говоря, спирт со специальными присадками, которые дают ему цвет и красоту настоящего огня. То есть это именно живой огонь в вашем доме. Соответственно, сами биокамины тоже могут сильно отличаться по своему принципу работы. Глобально они делятся на два типа: механические биокамины и автоматические биокамины. Сейчас я расскажу про них поподробнее. Самой простой и примитивной и бюджетной системой биокамина является механический биокамин. Что он собой представляет? Это емкость из нержавейки, куда просто заливается биотопливо и поджигается с помощью спички. Соответственно, биокамины могут быть разных размеров. Они могут быть маленькие, совсем напольные, то есть буквально поставить на стол, где вы ужинаете, и посмотреть как на свечку, только большую, на живой огонь. Но, кроме того, они представляют собой достаточно большие линейные конструкции. Длина стандартного блока может быть метр, и дальше, соответственно, добавляются новые для того, чтобы линия огня не прерывалась. Внутри, как правило, этого блока находится еще дополнительно керамическая негорючая вата, которая позволяет впитывать в себя спирт и испарять его в течение более долгого времени. Управлять горением, конечно же, не получится, то есть камин разгорелся, ему понадобится какое-то время для того, чтобы выйти в какой-то более или менее интенсивный рабочий режим, но можно его потушить. То есть, как правило, есть специальная закрывашка сверху, с помощью нее вы перекрываете кислород, и камин перестает работать. Но единственное, какое-то количество биотоплива внутри остается, и возникает такой эффект, что может быть запах. Отдельно хочется сказать про биотопливо. Дело в том, что оно бывает разным, и от этого может меняться его стоимость. Есть обычное биотопливо, оно, как правило, сильнее пахнет спиртом. И есть биотопливо двухкратной очистки. От него запаха именно спирта меньше. Соответственно, если у вас, например, открытая терраса или вообще биокамин на улице, можно использовать максимально дешевое биотопливо, и, соответственно, даже если будет какой-то запах, вы его не почувствуете, потому что воздуха достаточно, система вентиляции нормальная. Но если вы используете биокамин дома, лучше использовать биотопливо максимальной двухкратной очистки, тогда запаха именно спирта в помещении будет меньше, и он скорее будет напоминать какой-то такой запах небольшой свежести. Если мы говорим об автоматических биокаминах, то здесь, конечно же, все намного интереснее, чем с механическим. Во-первых, принцип работы, как правило, другой. Он делится тоже на два типа. Есть механические биокамины, где топливо подается на специальную подогретую пластину, и за счет, получается, вот этого вот нагрева оно более интенсивно и ярко горит. То есть, соответственно, это такой более простой
принцип работы. Есть более сложный принцип работы автоматического биокамина. Это когда топливо сначала нагревается внутри емкости и начинают идти именно пары топлива вверх. А дальше эти пары нагреваются с помощью пьезо и, соответственно, начинают гореть именно пары. Что это дает, такой режим? Ну, в помещении становится меньше запаха и огонь становится более ярким, поскольку напор этого пара более сильный. Кроме того, автоматические биокамины можно регулировать по мощности, то есть можно настроить их яркость. Если говорить о процессе заливания биотоплива, то оно может быть также как механическим, так и автоматическим. То есть вы нажимаете на кнопку, и камин сам засасывает нужное количество топлива на горение. Кроме того, наиболее современные системы автоматических биокаминов могут быть подключены к системе умного дома и могут управляться с помощью смартфона. То есть вам не нужно к нему подходить, нажали на кнопку или настроили, получается, какой-то момент, когда камин должен работать, и он сам автоматически включается. То есть это, получается, такая наиболее современная, наиболее продвинутая версия или модель электрического камина, которая горит максимально реалистично, ярко и позволяет управлять процессом горения. Самым реалистичным вариантом биокамина на сегодняшний день является такая система. По сути, мы видим автоматический биокамин, но в отличие от системы, где у нас просто есть линия огня, мы там можем положить какие-то керамические поляшки, которые будут создавать имитацию горения. Здесь у нас есть настоящее керамическое полено. Оно сделано сложным образом. Через него проходит система форсунок, откуда подается вот этот самый испаряющийся пар от биотоплива, которое находится внутри и заливается автоматически. Само это керамическое полено, если посмотреть сблизи, при горении подсвечивается таким образом, что создает эффект настоящих угольков. Кроме того, есть специальные вольфрамовые нити, которые, нагреваясь, показывают нам эффект как бы горящей золы или искр внутри камина. То есть это наиболее современная и интересная система, которая максимально похожа на настоящий камин, но есть небольшие ограничения. Как правило, они небольшой длины, стандартные либо по 60 сантиметров, либо по метру. Если мы говорим об автоматических биокаминах, которые обычные, линейные, они могут быть по длине до 2,5 метров, то есть очень-очень длинные. Если мы говорим о механических биокаминах, то есть о емкостях, они, соответственно, там по метру набираются любой нужной длины. Я уже 11-й год работаю в сфере каминов и печей, и когда я только-только приходил, все вот эти вот системы, связанные с электрическими и биокаминами, они находились только в зачаточном состоянии. На сегодняшний же день мы можем видеть, что ассортимент биокаминов, их возможности, они развиваются. И я думаю, что со временем мы можем столкнуться с тем, что появятся такие системы горения и такие системы декора, которые будут, с одной стороны, максимально безопасны, а с другой стороны, максимально приближены к реальным каминам. А для того, чтобы узнавать о новинках в био и электрокаминах, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, следите за новыми видео. А если вы хотите подобрать хорошую, интересную, красивую альтернативу вашего камина, переходите по ссылке в описании на наш сайт, звоните, наши специалисты смогут подобрать вам лучшую модель. Пока!